раньше во время войны жили? Еще раз. Как раньше во время войны жили? Жили трудно, жили тяжело, жили в проволоке, не хватало топлива, не хватало хлеба, не хватало одежды у меня. Я когда был маленький, как вот вы, жил в сельской местности весной, когда хлеба не было, мы выходили на колхозное поле и собирали гнилую картошку. Из этой гнилой картошки мать что-то делала, типа блинов или котлет, там что-то такое. Ну, где-то по краям шусеха были муки, немножко припорошил мукой. Но ну, не только гнилую картошку, мы съели всю траву и лебеда, которая была вокруг дома, и много другой травы. У нас была небольшая речка, и мы бегали купаться туда, а по дороге рвали дикий чеснок. Вот настоящий дальше чеснок у него довольно широкий, по два листья. А у дикого чеснока вот такая вот травинка, узенькая. Его вот мы на голодный желудок, пока к реке бежим, нарвали этого чеснока и поели. Без хлеба, без соли, потому что соли тоже не было. Жили очень тяжело. Но я должен сказать, без паники, была дисциплина, работали все. Я не говорю уже о взрослых. Ну, взрослых как? Мужчин не было. Мужчин мобилизовали на фронт. Остались женщины и дети. 14 лет, я окончил 7 класс. Когда отца взяли, то меня, школьника, который даже боялся подойти к лошади и не знал, как съесть. Вот, а меня обязали. Вот отца нет, и лошадь, и работы. А какая работа? Пахать землю. Урожай, допустим, пшеница, картошка, свекла. Все это мы возили на телегах, на станции за 15, за 20, за 25 километров. В зависимости, что везем. Если свеклу на сахар, это сахар завод 25 километров. Если пшеницу перерабатывали на спирт, там за 15 километров спирт завод Вот. Если картошку давали фронта, другое расстояние. Короче говоря, работали по 12-16 часов, и подростки тоже. Что касается городской жизни, то ребята и девчата в городских условиях тоже с 13-14 лет работали за станками. Токарные, фрезеры и другие всякие. Работали все. И это в рабочее время. А в вечернее время как общественное поручение Работали на крышах домов. Ну, это уже 15, 16, 17 лет, лет ребята. А, потому что немцы побили. Города, допустим, тоже Москву побили. И ребята, которые дежурили там на крыше, что они делали? Немцы сбрасывали зажигательные бомбы. А вот подростки и женщины, которых не вылезали на окопы там, и на другие работы, они эти помощи, небольшие весом, хватали на были перчатки, так и костюм был специальный, и несли в ящик, где песок, и в песок. Таким образом, пожар был предотвращен. Когда в 1942 году премьер-министр Англии Черчилль, вы наверное из истории слышали это имя слышали, да? Вот он приехал в Москву переговорах к Сталину. И когда он узнал об этом, то очень удивился и сказал, я приеду в Англию и пришлю сюда инструкторов, которые научились бы сами, а потом научились бы англичан таким образом гасить бомбы. Потому что немцы воевали не только против нас, но они и бомбили Лондон и другие города Англии. И вот Черчилль прислал инструкторов. Это все война шла, шла война. Вот они смотрели, как наши бомбочки собирают, гасят. И этот опыт наш применили к себе. Ребята, поскольку меня просили немножко рассказать о мужестве во время войны, я некоторые материалы собираю. И вот Тут написано 50 самых известных героев. 50. Но, когда война закончилась и военные посчитали, сколько же было роздано звезд героев Советского Союза, вот золотых звезд, оказалось, что 11,5 тысяч. Значит, героев Советского Союза было за годы войны 11,5 тысяч. Естественно, о каждом из них не расскажешь. Да и не все данные сохранились. Вот, а групповое мужество, групповой героизм, о некоторых моментах я вам скажу. Когда началась война, а немцы в два или три часа ночи обрушили сразу сотни бомб то на западной границы была такая крепость, Брестская крепость. Я полагаю, вы слышали. Mm -hmm. Mm -hmm. Слышали. Кстати, мой совет к вам по этому материалу. Вот сейчас, к дате 70-летия Победы, будут показывать, да уже показывают, исторические фильмы. В том числе будут показывать и фильмы Брестской крепости. Вы-то увидите такой эпизод когда немцы разбомбили крепость. Но ну, бойцы еще сражались месяц в окружении. Немецкие войска пошли вглубь страны, они окружили крепость. А бойцы, которые находились в крепости, они не просто отсиживались. Они делали вылазки ночью, да и днем тоже. Ходили в атаки, уничтожали немцев, вели бои с ними. В надежде на то, что наши войска отбросят немцев от границы и изгонят немцев с нашей территории. И вот вы увидите такой кадр. Старослужащие, которые прослужили год, полтора и два, и молодые ребята, тогда был призыв в 19-20 лет,